بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخير خلق الله أجمعين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فنتابع درسنا من كتاب تلخيص كتاب أحكام الأضحية والزكاة لفضيلة الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. Далее, с дозволения Всевышнего Аллаха Субханаху ва Тааля, мы с вами продолжим свои уроки из книги шейх Аль-Аллама Мухаммад бин Салих Аль-Уthaymin рахимахуллаху Тааля. Название этой книги «Талхису китаби ахками аль-удхияти ваз-закah». Краткое изложение книги «Правила о жертвенном животном и его приношении». Мы с вами по воле Всевышнего Аллаха Субханаху ва Тааля прошли из этой книги хутба шейха Уthayмина рахимахуллаху Тааля, также аль-фаслу аль-ауаль, то есть первый раздел. Я надеюсь на Всевышнего Аллаха Субханаху ва Тааля, вы делаете это конспект. Первый раздел, о чем был фи та'риф аль-удхияти ва хукмиха, об ознакомлении аль-удхия, что такое аль-удхия, и его установление по шариату. А что касается аль-фаслу аль-thani, то есть второй раздел фи шурут аль-удхия, фи шурут аль-удхия, то есть об условиях аль-удхия. Мы с вами 6 условий прочитали, как шейх Мухаммад бин Салих Аль-Уthaymin говорил рахимахуллаху Тааля. А сегодня по воле Всевышнего Аллаха Субханаху ва Тааля очень важная тема у нас аль-фаслу аль-тhalith. Аль-фаслу аль-thalith, третий раздел, фил афдали мин аль-адахи джинсан ау сифатан валь макрухи минха. Фил афдали мин аль-адахи джинсан ау сифатан валь макрухи минха. Третий раздел о наилучшем роде аль-удхия. Еще аль-удхия, баракаллаху фикум, имеет наилучший род и о наилучшем качестве. Понимаете? Валь макрухи минха, и об отвергаемом качестве. Есть среди животных еще есть так называемое отвергаемое качество есть. Шейх баракаллаху фикум говорит следующие слова в этом уроке или в этом разделе. Говорит: аль-афдалу мин аль-адахи джинсан аль-ибилу thumma аль-бакару ин дахха биха камиля. Наилучший род аль-удхия, когда у вас спрашивают, что является самый наилучший род аль-удхия, то это верблюд. Затем корова, если их приносят в жертву полностью. То есть, если ты, брат мой муслим, делаешь курбан аль-ибиль, верблюд, или корова полностью, это что значит? То есть целиком. Сам покупаешь и порежешь. Понимаешь? Это
То есть первый наилучший это является аль-ибиль, верблюд, потом, или скажем, затем корова. И здесь есть условие, говорит, ин даха биха камиля, если их приносят в жертву полностью, целиком. То есть в этом не участвует никто. Ибо, баракаллаху фикум, в жертве аль-ибиль, или, скажем, верблюд и корова, 7 человек могут участвовать. Понимаете? 7 человек собираемся, деньги вложим и покупаем верблюд или корова, это будет от имени 7 человек. А если человек сам покупает только верблюду от имени себя, то есть там не будут другие соучаствовать, это сами наилучший род аль-удхия считается это верблюд, потом корова, если их приносят в жертву полностью. Дальше послушайте, шейх что говорит. Сумма да'ан. Затем баран. Третье место займет. Понимаете? Сумма аль-ма'аз. Затем коза. Или коза, я не знаю сами, иншаллах, ударение, знаете? Где? Коза. На. Сумма субу'у аль-баданати. Сумма субу'у аль-бакара. Видите? Затем, после коза, одна из 7 частей верблюдицы, затем одна из 7 частей коровы. Понимаете? Если мы корову покупаем 7 человек, 7 человек здесь, 7 чужие люди, понимаете? То есть разные люди будут участвовать, значит, когда покупают корову и делают курбан, это сами, значит, последний, наилучший удхия. Это не сказано здесь, баракаллаху фикум, хуже. Это тоже лучше. Но первое место займет верблюд полностью. Понимаете? Полностью. Затем корова, если нету верблюд, тоже полностью. После этого баран. После баран, значит, коза. Затем одна из 7 частей верблюдицы. Затем одна из 7 частей коровы. Понятно, иншаллах. Дальше послушайте, шейх, рахимахуллаху та'аля, что говорит. То, что мы причисляли, баракаллаху фикум, это самый наилучший род из животных, или, скажем, аль-удхия. Речь, если идет о качестве, шейх говорит, «Валь-афдалу минха сифатан аль-асману аль-акθару лахман аль-акмалу хулкатан или хилкатан аль-ахсану мандара». Наилучшее качество аль-удхия это толстое животное. Понимаете, какое животное? Это толстое животное, которое имеет больше мяса. Да. Аль-акмалу хилкатан. Целый по творению. Это что значит? То есть все его органы тела на место. Понимаете? Аль-акмалу хилкатан. Все, глаза, уши, если рогатые рога, все как положено, понимаете? И аль-ахсану манзара, самый красивый по виду. Если посмотреть, самый красивый. Это называется аль-афдалу минха сифата. Наилучшее качество аль-удхия. Если их не разбирать, баракаллаху фикум, идете около какой-то масjid, сели там вагон, баран привезли, люди ищут там, которые из них там дешево покупают. Нет, еще помимо того, что вам, если дешево, ничего страшного, надо посмотреть вот эти качества, баракаллаху фикум. Далее, послушайте, шейх причисляет несколько доказательств из изречения нашего пророка, саллаллаху алейхи ва аля алихи вассалям. Говорит шейх, وفي صحيح البخاري عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم كان يضحي بكبشين أقرنين أملحين. В Сахих аль-Бухари, передают со слов Анас син Малика, это Анас ибн Малик ибн Надр, радiyallahu анху, что пророк, саллаллаху алейхи ва аля алихи вассалям, обычно приносил в жертву 2 рогатого
и бельмого барана. Понимаете, вот слово амлях мы с вами прошли это слово. Теперь, баракаллаху фикум, шейх на арабском языке разъясняет, что такое слово аль-кабш. Шейх говорит, валь-кабшу аль-азиму мин ад-да'ан. Слово аль-кабш, говорит шейх, это большой баран. Валь-амлях, а что такое амлях? Там говорит, что двухрогатого бельмого барана. Здесь слово амлях упомянуто, двоинственное число, амляхайн. На. Слово аль-амлях это тот, в котором, вот шейх говорит, валь-амляху ма халата баядуху савад, фахуа абьяду фи савад. То есть, слово аль-амлях это тот, в котором белый цвет смешанный с черным. И это белый цвет с черным. То есть, значит, не полностью черный баран, или, скажем, не полностью белый баран. То есть, белый и черный смешано, вот так, понимаете? Вот это называется на арабском языке, значит, амлях. Амлях. На. Далее, баракаллаху фикум, послушайте. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال ضحى النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم بكبش أقرن فحيل يأكل في سواد وينظر في سواد ويمشي في سواد. Очень интересный хадис. Если его без толкования читать, вообще интересно кажется некоторым людям, это что за слова. И передается слов Абу Саида Аль-Худри радiyallahu анху, что пророк саллаллаху алейхи ва аля алихи вассалям принес в жертву одного рогатого самца барана. Понимаете? Акран это рогатый, фахиль это самца, мужской пол. Якулу фи савад, это рассказывает нам кто? Абу Саид Аль-Худри. Якулу фи савад, посмотрите, который кушает черным. Посмотрите, интересные слова здесь, баракаллаху фикум. Ва янзуру фи савад, и смотрит черными. Ва ямши фи савад, и ходит в черном. Что это значит? Сейчас скажем слова, будем прочитать слова самого шейха, что он говорит. Ахраджаху аль-арба'ату ва каля ат-Тирмизи хасанун сахих. Этот хадис рассказал 4 передатчики, и ат-Тирмизи, имам ат-Тирмизи сказал, что это хороший и достоверный хадис. Далее шейх говорит, баракаллаху фикум, валь-фахилю аль-фахл. То есть слово аль-фахиль это самец. ومعنى يأكل في سواد إلى آخره أن شعر فمه وعينيه وأطرافه أسود. Видите, что означает? А смысл слова кушает в черном и так далее до конца предложения, то есть волосы у рта, глаза и ножки все черные. Понимаете? Поэтому передатчик хадиса что говорит? Говорит, что который кушает черным, то есть, значит, вокруг его рот черные волосы, и, значит, смотрит черными, значит, глаза черные, и ходит в черном, ножки черные. Вот так означает. Далее, баракаллаху фикум, говорит шейх следующее. وعن أبي رافع مولى النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا ضحى اشترى كبشين سمينين وفي لفظ موجوئين رواه أحمد. И передается слов Абу Рафи. Этот человек Абу Рафи, ванно отпущенника пророка саллаллаху алейхи ва алейхи вассалям. Если кто-то, значит, какой-то раба, значит, отпускает на свободу, и этого человека называют мауля. Понимаете, мауля, у него два смысла есть. Мауля переводится как хозяин,
Еще Мауля переводится как тот человек, который его называет вольноотпущенник. То есть он его на воле отпустил, пророк саллаллаху алейхи ва алейхи вассалям. Вот этот человек Абу Рафи говорит, сказал, что обычно пророк саллаллаху алейхи ва алейхи вассалям, когда приносил в жертву, то покупал 2 больших и жирных баранов. Видите? Значит, не надо там какого-то худого или там последнего там баран или там животное. Нет, видите, пророк саллаллаху алейхи вассалям «Ида дахха штара кабшайни саминайн». Покупал 2 больших и жирных баранов. Далее говорит передача этого хадиса «Вафи лафдин мавджуайни раваху Ахмад». А в другой версии говорится 2 кастрированных это значит, это многие знают, что такое, например, мужского пола так делают для того, чтобы толстым стал. Этот хадис рассказал Ахмад. Конечно, я не могу выговаривать такие слова, потому что эти слова, во-первых, редко я встретил такие слова, и на русском языке тоже ужасно написано. Даже в письменной форме язык даже не поворачивается, субханаллах, читать его, кастрированных. Ну и надеюсь на Всевышнего Аллаха, вы понимаете, что это. Мавджуайн, это очень легко на арабском языке, мавджу. Этот хадис рассказал Ахмад, имам Ахмад. Далее шейх такое разъяснение дает этого хадиса, то есть слова, которые труднее, говорит: «Ас-самин каthиру лахми, каthиру шахми вал лахм». Что такое слово самин? Слово самин это тот, у которого больше жира и мяса. Понимаете? Вал мавджу аль-хаси, это синоним, понимаете? Аль-мавджу говорят араби, то слово, которое я не мог говорить его. И говорят аль-хаси тоже говорят. То есть слово, значит, аль-мавджу это кастрированных, аузу билля, ла хавля ва ла куввата илля билля. Ну такое. Далее шейх говорит: «Ва хуа акмалу мин аль-фахли мин хайсу тиб аль-лахми галиба». Баракаллаху фикум. Шейх говорит, это, то есть, который его кастрировали, это мясо по вкусу более вкуснее, чем самца. Понимаете? والفحل أكمل منه من حيث تمام الخلقة والأعضاء. А сам самец по творению и организмом более полноценнее, чем тот. Если считать, какой из них более полноценный считается во время принесения вот этого в жертву, то, конечно, тот, который, например, самец. Понимаете? Потому что никакой орган не удалена. Понимаете? А что касается по вкусу, разговора нет о том, что, значит, говорят, что кастрированных там, значит, животные, его мясо будут вкуснее, чем самца. Аллаху алям. Далее шейх говорит: баракаллаху фикум, هذا هو الأفضل من الأضاحي جنسا وصفة. Это и есть наилучшее аль-удхия по роду и по качеству. Баракаллаху фикум. Наша тема об этом же, что какие там наилучшие являются по роду и какие там животные являются кастрированными. Баракаллаху. И хорошо, что есть, альхамдулилlah, кто ударение поправляет мне. Джазахуллаху хайран ва джаза. Баракаллаху. Это есть, говорит шейх, наилучшие аль-удхия по роду и по качеству.
На. Далее, баракаллаху фикум, шейх говорит следующее. Теперь у нас осталось узнать, какие еще есть отвергаемые. Когда слово отвергаемое идет, баракаллаху фикум, это не значит, что вообще нельзя его резать. Можно, но просто нежелательно. Поэтому шейх говорит, وَأَمَّا الْمَكْرُوهُ مِنْهَا فَهِي. А что касается отвергаемые, то они следующие. Эти слова очень трудные слова на самом деле. Понимаете, посмотрите, шейх говорит на арабском и растолкует эти слова на арабском, потому что не каждый родовой араб понимает эти слова. Например, один из этих отвергаемых животных это аль-адба называется. Аль-адба. وهي ما قطع من أذنها أو قرنها النصف فأكثر. Шейх говорит, аль-адба это тот, у которого ухо или рога отрезаны наполовину или больше половины. То есть нежелательно такого животного делать, что? Аль-удхия делать. Тадхия делать. Второе, ثاني المقابلة بفتح الباء. Видите, на арабском говорит, еще огласовку тоже объясняет. المقابلة بفتح الباء وهي التي شقت أذنها عرضا من الأمام. المقابلة с огласовкой فتح над буквой ба. المقابلة. Видите, ба фатха ба. المقابلة. Это что за животное? Значит, аль-мукабаля с огласовкой фатха над буквой ба это тот, у которого ухо спереди горизонтально порезано. Понимаете, это тот, у которого ухо спереди горизонтально порезано. Его называют на арабском языке аль-мукабаля. Есть еще, баракаллаху фикум, аль-мудабара бифатх аль-ба. وهي التي شقت أذنها عرضا من الخلف. То есть аль-мудабара также с огласовкой фатхи над буквой ба, ба фатха ба. Это тот, у которого ухо сзади по горизонтали порезано. Дальше ар-раби' الشرقاء. الشرقاء это что за? الشرقاء وهي التي شقت أذنها طولا. То есть аш-шарка это тот, у которого ухо по горизонтали порезано. Дальше. Аль-хамса аль-харка. وهي التي خرقت أذنها. Аль-харка это тот, у которого ухо продировано. Ну, продирали его ухо. Ужасный русский. ستة. شستة المصفرة بضم الميم وسكون الصاد وفتح الفاء والراء وهي التي قطعت أذنها حتى ظهر سماخها أو سماخها الوجه. Дальше. Шейх говорит, шестой аль-мусаффара, мим имеет огласовку дамма, сад имеет сукун, а фа и ра имеет фатха. Это тот, у которого ухо так порезано, что даже его слуховой канал виден. И есть тоже подпункт, значит, шестой добавляли, не седьмой говорили, может быть, это тоже попадает в шестой, говорили, вакиля аль-махзулату ида лам тасил иля хаддин тафкуду
أو تفقد فيه المخ. Также говорили, вот такая версия есть, аль-махзуна это тот, который такой худой, что еще не повредило его головной мозг. Потому что если там его головной мозг от худоба, если там повреждается, то это, об этом было сказано, что отвергается, то есть нельзя. На. Вообще нельзя, запрещается. На. седьмой سبعة المستأصلة بفتح الصاد وهي التي ذهب قرنها كله. седьмой المستأصلة буква صاد имеет огласовку фатха. Это тот, у которого исчезли рога полностью. На. ثمانية البخقاء وهي التي بخقت عينها فذهب بصرها وبقيت العين بحالها. Видите, бакият. Глагол женский род упомянут, потому что аль-айн, глаза, это женский род считается на арабском языке. Аль-бахка это тот, у которого глаз стали кривыми, в результате чего зрение исчезло, но сам глаз остался как есть. Понятно, да? تسعة المشيعة بفتح الياء المشددة وهي التي لا تتبع الغنم لضعفها إلا بمن يشيعها فيسوقها لتلحق ويصح كسر الياء المشددة وهي التي تتأخر خلف الغنم لضعفها فتكون كالمشيعة لهن. Шах говорит, там восьмой говорили, значит, тис'a. Девятый аль-мушайя'a. Аль-мушайя'a буква Я имеет шадда. Мушайя'a. Там может быть ошибка, вот смотрите, там в книге аль-мушайя'a над буквой Айн, а на самом деле там посмотрите, там ошибка над буквой Айн стоит, а на самом деле там говорит бифатх аль-яи, то есть огласовка фатха имеет буква Я и аль-мушаддада, шадда имеет. Это что за нам? Это тот, который из-за слабости не может всегда угнаться за овцами или за овцами, Аллаху алям, за овцами, Аллаху алям. Пока его кто-то не подгонит, чтобы догнал. Понимаете? Ну, постоянно опаздывает. Может читать, говорит шейх, аль-мушайя'a. Буква Я имеет шадда и огласовку кясра. Понимаете? Это тот, который из-за слабости отстает от овец. Поэтому оно как провожающий их, как будто, значит, оно провожает их, а на самом деле отстает. Понимаете? Ну, это на арабском языке. Мушайя'a и мушайя'a. Далее, баракаллаху фикум, шейх говорит следующие слова. هذه هي المكروهات التي وردت الأحاديث بالنهي عن التضحية بما تعيب بها أو الأمر باجتنابها وحمل ذلك على الكراهة للجمع بينها وبين حديث البراء بن عازب رضي الله عنه السابق في الشرط الثالث من شروط الأضحية. شيخ говорит, это те отвергаемые, о которых пришли хадисы о запрете приношения в жертву по причине того, что имеет недостаток, или указывают эти хадисы от их отстранения. Теперь, баракаллаху фикум, для того, чтобы совмещать между этими хадисами и хадисом, передаваемым со слов Аль-Бара син Азиба, радiyallahu анху, в прошлом разделе под третьим условием, из условий аль-удхия, их считали из числа неодобряемых. То есть,
Вот эти, которые мы с вами перечисляли 9, их считают из-за других хадисов неодобряемыми, значит, качества у таких животных. То есть нежелательно таких резать. Баракаллаху фикум. Дальше послушайте. Шейх говорит: وَيُلْحَقُ بِهَذِهِ الْمَكْرُهَاتِ مَا كَانَ مِثْلَهَا فَتَكْرَهُ التَّضْحِيَةُ بِمَا يَأْتِي. И к этим отвергаемым добавляются те, которые похожи на них. Понимаете, если такие животные, которые похожи на них, тоже их можно еще добавлять сюда. И также отвергается, следующий, говорит, шейх причисляет, аль-батра. Аль-ауаль аль-батра. من الإبل والبقر والمعز وهي التي قطع نصف أذنها فأكثر. Аль-батра, говорит шейх, из верблюдов, коров и коз, это тот, у которого половина уха порезана или больше половины. ثانية ما قطع من أليته أقل من النصف فإن قطع النصف فأكثر فقال جمهور أهل العلم لا تجزى. Второй. Тот, у которого меньше половины его курдука порезана. Масса ученых говорят, что если половина курдука или больше порезана, то не разрешается. Понятно, да? فَأَمَّا مَفْقُودَةُ الْأَلْيَةِ بِأَصْلِ الْخِلْقَةِ فَلَا بَأْسَ بِهَا. А что касается тех, у кого с рождения не имеет курдук, то ничего страшного. Рожден так, например. Далее шейх говорит, рахимахуллаху та'аля, ثلاثة ما قطع ذكره. Тот, у которого половой орган отрезан. Тоже такой баран, значит, нежелательно, понимаете? ثلاثة ما سقط بعض أسنانها ولو كانت الثنايا أو الرباعيات فإن فقد بأصل الخلقة لم تكره. Четвертый, значит, тот, у которого некоторые зубы упали. Если даже это передние зубы или резцы. И как называется? Резцы. Передние зубы и еще... понятно, вы понимаете, иншаллах. Его на арабском языке говорю ба'ят. Резцы. Резец, Баракаллаху фикум. Далее шейх говорит, если с рождения не имел, с рождения там зубы нету, понимаете, то нет в этом отвергаемого. То есть ничего, никакого там здесь карахат нету. Хамса, пятый, ма хути'a шей'ун мин حلمات ثدييها فإن فقد بأصل الخلقة لم تكره وإن توقف لبنها مع سلامة ثدييها فلا بأس بها. Шейх говорит, пятое, тот, у которого порезан сосок груди, а если с рождения не имеет, то нет в этом отвергаемого, говорит шейх. И если ее молоко переостановились, несмотря на то, что ее груди здоровье, то нет в этом вреда. Шейх в конце говорит в завершение: فَإِذَا ضَمَمْتَ هَذِهِ الْمَكْرُوهَاتِ الْخَمْسِ إِلَى التِّسْعِ السَّابِقَةِ صَارَتِ الْمَكْرُوهَاتُ 14. Если добавить эти 5 отвергаемых к тем 9 прошлым, то отвергаемых всего будет 14. На этом мы с вами закончили сегодняшнюю третью аль-фасл, или, скажем, раздел. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا
وجزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم.